иногда в этих коробках робот в пятиступках бывает стук. С третьей на четвертую или с четвертой на третью. В общем, все, что связано с третьей, четвертой. Что это за стук? Сейчас я объясню, расскажу. Это первичный вал из коробки. Первичный вал. Вот сюда одевается диск. Диск сцепления. Это не тот, стоп. Вот. Вот здесь диск сцепления крутится. Крутит этот вал. О, видишь, посмотри, он крутится. Сейчас. Вот, вал крутится, шестеренки стоят. Шестеренки стоят. Вот это четвертая передача, вот это третья. Здесь пятая. Она снимается, чтобы разобрать коробку. И как работает передача. Вот это муфта. Муфта давит на синхронизатор. Вот там синхронизатор. Синхронизатор останавливает шестеренку. Зубья входят в зубья. Оп, зашла. Вот, все. Она соединилась. И теперь крутится плотно. Ну, там есть еще вторичный вал. Все, вот поехала третья передача. И вот в момент переключения либо третья, либо четвертая. Вот слушай, что есть. Смотри. Вот конкретно здесь стучит четвертая. А вот четвертая. То есть та муфта, что внутри, она все время, ну не все время, вот, муфта и шестеренка. Это крутится все время. Там немножко срабатывается, появляется зазор. Вот, видишь? Там внутри игольчатый подшипник, она на нем крутится. А здесь образовывается зазор на оси. И вот этот зазор, вот этот люфт, и есть вот этот удар при переключении. Бум! Бум! И как это исправить? Очень легко. Снимаешь, ну разбираешь, понятно, коробку, снимаешь пятую, снимаешь подшипник. И между шестерней и муфтой ложишь шайбочку. Тоненькую шайбочку. Шайбочку можно вырезать с любой жестянки. С такой, там, с газового баллона или с консервной банки. Но можно заказать на Алиэкспресс. Сейчас я разберу и померяю точные размеры какой шайбы.
То есть вот сюда, вот сюда, вот сюда надо положить шайбочку, чтобы выбрать этот зазор. Так, аккуратно, вот что у нас есть. Игольчатый подшипник и шайба. То есть вот эта плоскость, вот эта. Вот она. Видишь, все в порядке. Проблем нет. Оно будет ездить, никогда ничего тут с ним не произойдет. Но есть зазор, и она стучит.
Not good. Better not to do like this. Лучше так не делать, но я продолжу. Надо какую-то... Нет, стоп. О. I just don't have a press. Okay, let's try another way. Блин. О, yes. Ой. Муфта абсолютно симметрична. Размер одинаковый, что здесь, что здесь. Поэтому... Да, назад, кстати, надо аккуратненько ставить. В том положении, как было. В общем, шайба одинаковая, что сюда, что сюда. Один размер. Ладно, сейчас проверим. Тридцать 39,45, насколько я помню. Да, 30. Нет, 38. (45). 39,45. Короче, одинаковые шайбы. В общем, шайба должна быть внутри 39, снаружи 45. Можно купить 0,1 мм, 0,2 мм. Ну, чтобы подобрать несколько. Одну, две, может 3 надо положить, скажем. 0,2 в 3 мм. Ой, 0,2, 3 штучки. Но надо иметь в виду, что после того, как шайбу поставили, шестеренка должна крутиться легко. Если вы по шайбу поставите, она зажмется, все, коробка работать не будет. Она должна крутиться легко. Легко, но без зазора. Сейчас я поищу в Алиэкспресс шайбы и покажу, что я имею в виду. Вот я нашел шайба. Вот такая шайба будет. То, что надо. 40 на 50 и 0,2 миллиметра. Идеально вообще. Просто. То есть вот конкретно в этой коробке, что бы я делал? Третья передача.
Вообще не болталась. Я бы ее даже не трогал. Вот я снял эту муфту, там стучал молотком, немножко повредил. То, что я повредил, ничего страшного. Но я специально ее снял просто, чтобы снять. Чтобы померить размер. Я бы ее не снимал. У меня болталась только 4-я передача. 4-я. И она болталась конкретно. Вот туда бы я 100% положил 2, максимум 3 вот этих 0,2 шайбы. То есть 2 точно, возможно 3. Но не уверен. То есть я бы вот купил бы 3 шайбочки на Алиэкспресс, заказал, подождал, и все, и было бы готово. Вот, что касается конкретно, вот, конкретно этой коробки. Бывает, что и болтается и 3-я, и надо туда подложить. Бывает. Но надо, еще раз говорю, надо быть очень внимательным. Можно положить шайбу, и шестерня, вот эта шестерня, перестанет крутиться. То есть нужно положил шайбы, все собрал всю матрешку, и должно свободно крутиться, без проблем. Только так. Вот и весь ремонт. Вот что еще может пригодиться, возможно, это сальники полуоси. То есть это на 2 стороны. Это явно левый, это явно правый. Вот, пожалуйста, со всеми номерами.